Легко на воле дышится, не воздух, сладкий сок. Вдруг «папа, папа» слышится, родной мне голосок. В цветах панамка белая, дыхание затая, глядит вокруг несмелая Светлана, дочь моя. Наверное, очень жуткими ей кажутся кусты. Синеют незабудками глазенки. «Где же ты?» «Ау!» — кричу шутливо я. «Увидела меня!» Бежит ко мне счастливая, забавно семеня. И в памяти жестокая картина ожила. Такая ж синеокая та девочка была. На поле, распростертая, в таких же вот цветах. Она лежала мертвая, с игрушкой в руках. А птица с черной свастикой над ней звеня велась. Светланой или Настенькой та девочка звалась. Мы помним все лишения и горе тем врагам, кто новые сражения готовит нынче нам.